расскажешь всем своим близким, как тут прожить или же просто выбросить мысли. А так нужен отрыв, в голове рисую образы. Абоненты не мы, абоненты не мы. Все давай право, что замотало, так кого потянет. Это гордо или упрямо? И снова давлю, наступаю. Нам все кажется раствориться, умножить мир свой на единицу. И нить разрывается всегда там, где тонко. Добрые люди, как синяя иголка. Затянул свободу и жизни здесь нет. Ты же знаешь, мы тут ненадолго. И снова не сплю, думаю, скоро я себя найду. Верите мне, это так знакомо. Оставлю грусть у себя под домом. И снова не сплю, думаю, скоро я себя найду. Верите мне, это так знакомо. Оставлю грусть у себя под домом. Прожиты за спиной наши дни. Все станции метро сводят нас к одному пути. Выход один остался таким же я, как и был. Вылез оттуда, где у других, увы, не было сил. Даже будучи босым, я никогда никого ни о чем не просил. Все было, я запоминался именно. Я был рядом, да, но меня никто не понимал. И скоротал я свое детство по дворам, подъездам. Я в день из города в город по пару переездов. Все, что искал, чтобы тебя забирала та песня. Малой уверенный, как сейчас, какая коммерция. Выбита петля, это и есть то мое место, где двери, то моя душа, и в комнате не тесно. Не знал бы раньше, не видно было бы просвета. А утру смотрю, каким ребром упала монета. И снова